Наш зал сегодня не вмещает всех собравшихся гостей. В школу все мы провожаем дорогих своих детей. И так нелегко расставаться нам с ними и всех из-под крылышка в свет выпускать. Простите. Для нас они милые и дорогие, и лучше их, кажется, не отпускать. Видел немало наш зал музыкальный, и смехом детей оглашался не раз. Сегодня он бал нам подарит прощальный, последний сюрприз приготовил для нас. Из года в год, 5 лет подряд, мы ходили в детский сад, веселые, довольные, но миновали те деньки. Сегодня мы выпускники, а завтра будем школьники. Нас не зря сегодня мама поздравляет от души. Станем мы учениками, больше мы не малыши. Мы хотим скорее учиться, подружиться с букварем. От страницы до страницы мы к весне его прочтем. Мы свой любимый детский сад любить не перестанем. Все же мы прощаемся, ведь мы большими стали. Thank you.
нам, пожалуйста, а как жилось вам в нашем саду? Что садик говорит? Хорошо здесь было жить. Нас встречал как дом родной. Летом, осенью, зимой эти стены нас дружили. Дали радость и тепло. Мы считаем, в самом деле, садом нам так повезло. Мы пошли в детский сад, мы ушами даже ложку держать не могли. Вот теперь вы все видите сами, полнели мы здесь, подросли. Дошкольное детство, пора золотая, счастливых деньков хоровод. Как жаль, что так быстро они пролетают, и вот уже школа нас ждет. На работе. Именно здесь зарождается первая дружба. Верные подружки в садике живут, в куколки играют, песенки поют. Все мы делим пополам, радость и беду. Подружились крепко в нашем детсаду. Лучики играют в глазках остальных. Сладкую
так за ручки в первый класс пойдем. Дружба наша крепкая, пусть летят года. Верными подружками будем мы всегда. Сегодня...
гости приходить. Ну-ка, ну-ка, не грустить. Важно, что
чтобы он был для него очень родным, теплым и уютным. Молодые лица, голоса, это звездная роса. Дом, в котором все окна распахнуты в детство. Я любуюсь тобой, не могу наглядеться. Не милее игра же всех зданий на свете. Дом, в котором с утра собираются дети. И внутри он наряден и светел и ярок. Каждый день детворя, как волшебный подарок. Воспитатели с нами не просто играют. Дети жизнь азы в детсаду постигают. Полюбили мы друг друга, дружба крепкая у нас. Вместе с нами наша дружба переходит в первый класс. Дождь.
Наши ребята уже с самого детства задумываются о том, кем они хотят стать в будущем. Так давайте заглянем в их мечты. Чуть-чуть не хватает. Школ великое множество. Специальные, музыкальные, спортивные, английские, далекие и близкие. Ну как тут не осереться? Куда податься? Я думаю, школу как институт. Туда по конкурсу самых умных берут. Берут, за парты сажают и 11 лет обучают. А к чему нас учить? Мы много и знаем. Даже уже там много книжки читаем. Как это чему учиться? Самому главному, кем быть? Кем я буду? Давно уже знаю. Я не сплю в тихий час, а мечтаю великим стать футболистом или эстрадным артистом. А я хочу управлять самолетом и быть самым главным пилотом. Летать высоко, небеса покорять. И еще размечтались, тогда учиться надо лишь на 5. Ох уж эти девчонки! Уважаемые гости, а давайте мы с вами вспомним, кем мы хотели быть в нашем детстве. Мальчишки многие мечтали быть космонавтами или летчиками, а девчонки выбирали профессию врача или учителя. Но в современном мире все иначе. Все любят программистов, больше, чем юристов, больше, чем актеров, качков. Иди сюда, скромняга, компьютер ты трудяга, сегодня я сломаю твой код. Все любят программистов, больше, чем юристов, больше, чем встречать Новый год. Thank you.
детского сада. И тогда нам всем казалось, что в школу они пойдут еще очень не скоро. И вот прошло совсем немного времени, и ребенок превратился в серьезного школьника, который уже много чего умеет и еще очень многому научится. Про наш веселый детский сад мы говорим с теплом. Из года в год для всех ребят открытым словно дом. Для шалунов непосед, хитрюк, озорников. Здесь завтрак, ужин и обед, забота и любовь. Здесь научили нас играть, лепить и мастерить, и песни петь и танцевать, воспитанными быть. За нами нужен глаз-то глаз, мы пожалеть не прочь, но любят каждого из нас, как сына или дочь. Мы выросли большими, уходим в первый класс. Сегодня на прощание танцуем вальс для вас. Вальс прощальный, чуть печальный, нелегко кружиться в нем. Вальс прощальный, провожальный, в легком платье выпускном. Thank you.
солнце ярко сел на звезды. Улыбнись поскорей и не грусти. Улыбнись поскорей и вытри слезы. Улыбнись поскорей и не грусти. Улыбнись поскорей и вытри слезы. Мы прощаемся с вами праздничный вечер. До свидания, друг, до свидания, друг, до встречи. Мы прощаемся с вами, это все нам не снится. Пусть еще хоть на миг, пусть еще хоть на миг праздник детства продлится. Нас дороги ведут волшебный мир. И мир как чудо. Улыбнись поскорей и не грусти. Наш любимый детсад мы не забудем. Улыбнись поскорей и не грусти. Наш любимый детсад мы не забудем. Прощаемся с вами в этот праздничный вечер. До свидания, друг, до свидания, друг, до встречи. Мы прощаемся с вами, это все нам не снится. Пусть еще хоть на миг, пусть еще хоть на миг праздник детства продлится. Thank you.
Thank you.
для поздравления предоставляется первому воспитателю Ларисе Николаевне Середкиной. Здравствуйте всем! Здравствуйте, мои хорошие, замечательные дети, ваши дети! Действительно, как уже было сказано, время пролетело так быстро. Мы только с Анастасией Васильевной сегодня вспоминали, как мы с Леной Владимировной в тихие часы думали, какими же они станут, как они вырастут, как они изменятся. Вот пришел этот час, эта минута, когда мы прощаемся с вами, с детским садом. Я уверена, что для вас детский сад будет обязательно теплым и светлым воспоминанием, правда? Да. Вам было уже здесь хорошо, и нам с вами было хорошо. Мы очень рады, что вы к нам шли с удовольствием, с радостью. И я вам желаю удачи на вашем новом пути. Да? Идите в школу, на вашу новую школьную жизнь. Обязательно с интересом. Делайте все с интересом. Там много интересного, как в песне вашей пелось, как стихи дети читали. Действительно много интересного. А еще хочу сказать, что когда вы к нам пришли, малышами, мы еще на первом собрании, помните, да, Лена Владимировна, родителям сказали, что у нас уникальная группа. И это так и есть. Все, кто с нами был, кто ушел, кто пришел совсем недавно, неважно. У нас самые лучшие дети. Самые-самые теплые, искренние, естественные. Вы уже с младшей группы умели дружить друг с другом. Мы очень легко решали какие-то там небольшие конфликтные ситуации. Нас это удивляло и радовало. Оставайтесь такими же. Добрыми, искренними, дружите. Сохраните эту дружбу вашу дошкольную, принесите ее через школу. Это возможно, я вам точно говорю. Дружите, встречайтесь, общайтесь. Родители, вам терпение. Вам всего самого-самого доброго. Спасибо за вашу поддержку всегда. И до сегодняшнего дня в том числе. Удачи. Поддерживайте своих детей. Они у вас самые лучшие. Хорошо, и самое главное, здоровыми будьте. И иногда с улыбкой вспоминайте про нас, про свой детский сад. И помните, что мы вас очень любим. А успехи каждого из вас, ребята, будут для нас, воспитателей, наградой. Спасибо большое.
очень рады, что наш детский сад стал для каждого из вас практически вторым домом. Здесь вы научились самому главному – дружить. Да, вы действительно это умеете. И пришел момент, когда мы сегодня вас провожаем в школьную жизнь. Мы вас провожаем, но в нашей группе навсегда останется частичка вас. Наши занятия, ваши игры, ваш смех. И мы вам желаем, чтобы ваша дорога всегда была только светлой, чтобы все трудности вы с легкостью преодолевали. Всего вам хорошего, ребят. Добрый путь. Очень жалко расставаться, пускай проходят годы, их нам не удержать. До свидания, детский садик, мы будем по тебе скучать. Вслед за путеводной звездою поплывем по морю чудес. Новые таланты откроем, возведем дворцы до небес. Царит круглый год, пусть цвета коротых мгновенья, легкокрылой птицы плывет, легкокрылой птицы плывет. Добрый путь, добрый час, светят звезды для нас, над тобой, надо мной, парус детства цветной. Добрый путь, добрый час, светят над тобой, надо мной, парус детства.
нас в садике есть традиция. Мы отвязываем с вами шарики все. Надеваем курточки и идем в карман детского сада загадывать желание, мечту. Вместе встречаемся в кармане. Да чего же надоел мне этот Сашка? Ну какая же ты вредная Наташка? Целый день сегодня ходит он за мной. Просто я поговорить хочу с тобой. Ух ты, не болтай, ерунду не сочиняй. Сядем рядом, посидим и про жизнь поговорим. Ух ты, не болтай, ерунду не сочиняй. Сядем рядом, посидим и про жизнь поговорим. Ты конфетами сегодня угощала. Просто смех. А с чего должна тебя я угощать? Ты ж не дал мне чупа-чупс полизать. Ух ты, не болтай, ерунду не сочиняй. Сядем рядом, посидим и про жизнь поговорим. Ух ты, не болтай, ерунду не сочиняй. Сядем рядом, посидим и про жизнь поговорим. Надевала я вчера платье белое, а вот здесь я собрала его резинкою. Получилось, как в журнале, актриса. А Егор сказал, что Долина Лариса. Ух ты, не болтай, ерунду не сочиняй. Сядем рядом, посидим и про жизнь поговорим. Ух ты, не болтай, ерунду не сочиняй. Посидим и про жизнь поговорим. Когда вырасту, я стану очень важным. Прикачу на Мерседесе я однажды. Опущу стекло и крикну: привет! Что ж ты скажешь мне, Наташка, в ответ? Ух ты, не болтай, ерунду не сочиняй. Сядем рядом, посидим и про жизнь поговорим. Ух ты, не болтай, ерунду не сочиняй. Сядем рядом, посидим и про жизнь поговорим. Ведь сегодня мы надолго расстаемся, лишь на память фотография остается. А ты будешь вспоминать про меня, никогда я не... Ерунду не сочиняй. Сядем рядом, посидим и про жизнь поговорим. Ух ты, не болтай, ерунду не сочиняй. Сядем рядом, посидим и про жизнь поговорим. Всё! Время быстро пролетело, прометнуло, как голубка. Мы стоим в нарядах белых, а в ладошках незабудки. Мы и рады, и не рады, то ли наплакать, то ли смеяться. Говорим всему детсаду, как нам жалко расставаться. Незабудка вальс, нежно-синих цветов. Незабудка вальс, все расскажет без слов. Незабудка вальс, голубая мечта. Пусть запомнится он навсегда, навсегда. Добрывы и красивы
воспитателей и няни. Крикнуть хочется спасибо и осыпать вас цветами. Все денечки пролетели и остались лишь минутки. Мы на память захотели подарить вам незабудки.